лишь жалкая жажда славы. А знаешь, что венчает славу, поэт? Лишь смерть. Так пусть же зрители рассудят нас. Вот вам фишечки, темный и белый. И пусть их будет больше у того, кто душу выложит на суд. Что до тебя? Или товарищ, или вовсе брат, свой спор мы еще продолжим. Сию минуту я тебя прошу, читай. Но не забывай про темное и белое. И помни, всю жизнь мы на людском суде, и жизнь судье подобно откинула от нас людей тех самых. Ну а ты читай, читай. Спасибо. Второе. Деньги, деньги, кругом валюты, монеты дают уют вам, а я плюю на тех, кто пакует душу в золотую цепь. Идея наживы рушит мораль нашей жизни. И как из пара на живую оживший комар шикует ранее открыто, и ты слышишь, тут не хватает карт. Колода крапленая, обман вне повода, продан мир расколотый на карман. Молод наркоман, а смерть уже вот она. Дар отдана совести карма. Сколько стоит ваша правда? Как Ватсона? Может, я не прав, моя бесценная, как у Ватсона. Я выдвигаю вотум недоверия властям. Налагаю вето, надоело, как они пестрят. Жизнь с экрана, но не с моего окна. Рассказы полны обмана, просты, как вода. Как же так? Вы продажны, важен этот факт. Ваши души в аду сгорая коптят. Стакан, яд, ваш взгляд в сторону на короны. Ваши судьбы к вами же и проданы упор. Мой взгляд в глаза искрящий искренностью в день этот. А жизнь полна моментов, что дороже день. Спасибо. И последнее легкое четверостишье. Сидя на подоконнике, наблюдал картину из людей, пьющих не пиво в основном, а боярышник. Пришло такое четверостишье. Подоконная ересь, алкогольная брань. Нет, родина не здесь, здесь на родину класть. Все.